я говорю, ты будешь, а, а, хочешь, я говорю, я не знаю, что говорить, а Валя говорит, хочешь, я выйду рядом с тобой пос постою, ну, я говорю, у тебя же есть свидетельство, выходи, давай начнем с твоего, давай. Будем с двусовместного. Ну, просто знаете, как кризис в стране экономический, вот, Анжелика в один проект подвязалась потом, я в него подвязалась и мы все вместе застряли. Вот и так успешно, как все застрявшие ждали и уже и молились и постились, знаете как все. И вопрос всегда такой: а что же еще надо сделать, чтобы Бог что-то сделал? Самой больной уже вроде все сделал, а Бог ничего не делает. И мы, мы сейчас постоянно, ну, практически каждый день слушаем учение Джозефа Принца о благодати. И как-то я все время говорю, это взрыв, взрыв в голове, как-то слишком хорошо, чтобы было правда. И приходится откладывать старое и как-то учиться новому. Ну и практикуем это учение. Вот мы начали проводить хлебопреломление, чтобы наша ситуация сдвинулась с места. Анжелика свидетельствовала о документах, помните, вот, когда сказали, что уже мы готовы были как-то уже что-то там платить, и нам сказали, вам никаких денег не хватит, и, в общем, и забудьте. И как бы мы молились, решили верить, практиковать благодать. И действительно, она работает. В общем, как выяснилось, ничего не надо делать чтобы Бог что-то делал. И знаете, удивительно то, что вот в этом доме, ну это как бы инвестиционный проект, еще не все люди получили документы, а мы его уже завершили. Ну, то есть полностью. И вот свидетельство Анжелики, mm -hmm. что и мое, вот как бы мы все вместе вырулились. Да, я хотела сказать сегодня, нам не нужны на самом деле деньги, нам нужно благоволение. Это, ну, простыми словами, это оказаться в нужное время, в нужном месте. А для бизнесменов, ну, иначе они звучат немножко, нам не нужны деньги, нам нужны идеи. И я просто хотела сказать, что все это время я не позволяла себе не верить, потому что все проблемы у нас в голове. Если когда-то что-то нахлынуло, я э, ну, запрещала, потому что у меня много было обязательств. И прежде я освободилась в голове. То есть я стала свободна. Я стала делать так, как будто бы это уже все свершилось. Я не говорила, что все будет хорошо в последнее время. И я говорила, я исправляла. Я говорю, у нас уже хорошо. И э, сегодня знаете когда я свободна от обязательств я практически все кто в меня тогда поверил они ну, получили по крайней мере вы знаете был такой бум на строительство и строительный бизнес и все квадратные метры и земля а она упала в два раза только... Возможность было вернуть на начальном этапе только 30%. Я потеряла всего лишь 10%, но все инвесторы, которые никто не потерял ни одного процента. Я благодарю их, кто верил тогда в меня. И я просто молюсь о том, чтобы вы, ну я не знаю, чтобы вы были всегда в нужное время в нужном месте. Спасибо вам огромное, и здесь они сидят. И я благодарна вам за это. И хотела еще так, так я посмешить вас, в чем я начинала практиковать свою благодать. Для того, чтобы было спокойно и свобода в голове, мы купили землю в Полтавской области, и вот уже два года туда наведываемся. Все наши бизнесмены знакомые, они отдыхают за границей, Шри-Ланка, Арабские Эмираты, ну и дальше. Вот. И когда они спрашивают, а где вы, мы говорим, мы в Полтавской области. В глиняной хатке. Зачем вам это надо? Вы ненормальные. Но мы там действительно отдыхали, там и связи толковой нет. Просто телефоны вырубаются. Отдых шикарный. И последний раз, когда мы начали практиковать благодать, это на речке, когда я поймала... Я все время ловлю рыбу. Я говорю, мне нужна твоя благодать. И я, мы вдвоем уехали, а потом пригласили моего мужа приехать и получить такую же благодать. Вот. И мы так... Нам нужна благодать, чтобы рыбалка удалась. Вот представьте, заливные луга, озеро сидят рыбаки в камышах, ни у кого не ловится. Мы приезжаем втроем, Валя, я, мой муж, в общем, в этот день мы поймали столько росей, <соторит> вот таких, <соторит> на удочку. У нас сорвались о, эти, <соторит> щучки, <соторит> вот, и я говорю, Саша, будешь кофе? Какое кофе рыба клюет? <соторит> я, говорит, с детства не помню, чтоб так клевала. Вот, так проявляет себя благодать. Спасибо. Да, клёво гарантирую. Я просто добавлю, щучки сорвались, мы были к ним не готовы. Знаете, так вытаскиваешь, нет крючка. Саня говорит, что за зубастый карась? <свят> <свят> Оказалось, это щука. Ну, мы подготовимся в следующий раз. Я просто хочу еще добавить напоследок. Бог делает, знаете, Писание написано больше, чем мы помышляем. Ну, как бы вот в процессе решения всех этих вопросов мы хотели, чтобы хотя бы все закрылось и выйти хотя бы на начальный какой-то. Вот. В результате так все сложилось, что ну, я планировала, я хотела решить вопрос свой квартирный. Вот. И он решился. Вот на этой неделе как-то все взяло и решилось. Бог чудесный и делает больше, чем мы просим или помышляем. Так что... и, и самое классное, для этого ничего не надо сделать, он уже все сделал. Самое сложное это в это поверить, как оказалось. Кто еще? Спасибо. Я хочу сказать, что мне очень тоже это э, понравилось. Почему? Потому что благодать именно. Благодаря ихнем, ихней вере тоже. И этому свидетельству я вам хочу сказать, мой тоже вопрос решился. И это было э, в пятницу. Я думаю, что в пятницу у меня за пять лет был самый лучший день в моей жизни. Вот. По благодати, по милости мой тоже вопрос решился в том плане, что на сегодняшний день я даже не думала, что так именно решится э, с квартирой, что у Вали будет квартира своя, и что мои все обязательства решатся. Я просто была в восторге. Почему? Потому что я не думала. Мы планируем одно, а Бог э, другое. Вы знаете, мы размышляем так, как мы считаем нужным, сделать то, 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 вот, а Бог по совершенно все делает по-другому. Хочу сказать, что Бог верные он всегда э, любит нас и восполняет все наши нужды действительно по богатству своему славе христом иисуса мы планируем то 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 а бог благословляет спасибо богу за то что он решил именно то что э, что у вали есть квартира сейчас спасибо богу за то что мой вопрос решился вот э, финансовые я думаю что он покрывает все наши нужды я очень благодарна богу за его милость, благодать и за его полноту. И спасибо Богу за то, что есть проповедники, есть учения. Нам где-то надо взрыв, надо сделать в своем разуме для того, чтобы э, слышать Его, для того, чтобы идти с Ним, для того, чтобы э, просто делать то, что Бог хочет сделать в нашей жизни. Спасибо нашему великому Богу. Люблю вас. Двигайтесь и знайте, что Бог никогда не оставляет свой народ. Никогда. Вы знаете, мы строим планы, а Бог просто все делает великолепно. Спасибо Богу. Спасибо за это свидетельство. Спасибо за то, что Бог сделал в вашей жизни. Я бесконечно... Пятница для меня был самый счастливый день за пять лет. Честно вам говорю, это был самый счастливый день за пять лет. Просто, знаете, всякие вещи происходили, но это я вот в два дня просто думаю: Боже, Боже, неужели это, неужели это может быть? Я планировала так, я планировала так, я планировала, Боже, еще шесть, семь месяцев, еще что-то, еще как-то, вот, а Бог взял вот так хоп и решил. Просто. Мы так думаем, Боже, спасибо нашему великому Богу. Спасибо. Давайте порастаем нашего Бога.